Красивые всегда смелые. Помни, дураки только в сказках удачливы. Мал ли кто чей сын, не по отцу почет, а по уму. Женщина, которую не ревнует, не чувствует себя любимой. Что же можно выдумать безумнее действительности? Свобода от всего – это наказание. У всех людей души серенькие, все подрумяниться желают. Некоторым людям всегда и во всем сопутствует удача. Не потому, что они талантливы и трудолюбивы, а скорее потому, что, обладая огромным запасом энергии, они по пути к своим целям не умеют, даже не могут, задумываться над выбором средств и не знают иного закона, кроме своего желания. А между тем с мыслями надо бы осторожно обращаться. Никто ведь не знает, какие верные, какие нет. Как ни притворяйся, как ни вихляйся, а человеком родился, человеком и помрешь. Не своротить камни с пути думаю. Кабы люди понимали жизнь, каждый захотел бы оставить после себя свою тень в ней. И тогда жизнь не пожирала бы людей бесследно. Веди себя как самовар, внутри кипи, а наружу кипятком не брызгай.